Так, здравствуйте. Хотел сделать небольшой обзор на печь Амбра. Чугунная печь-камин. Сейчас покажу все с температурами, как это работает. Ну и мой субъективный отзыв. Так, ну смотрите, с температурами. Нагревается очень даже хорошо. Топит, ну, для своего размера вообще прекрасно. Да, топит хорошо даже при закрытом зольнике, несмотря на то, что вот это поддувало регулируемое, оно довольно маленькое. Если я открою еще и зольник, то, наверное, она полетит в космос. Даже слышно. Но я обычно так не топлю, мне что-то жалко. Стекло за месяц использования я ни разу не чистил. Оно само маленько подкоптится, потом как-то само же очистится. Ну, в общем, все норм. Ручка нагревается довольно сильно. Ну, собственно, топлю сухими остатками от производства, поэтому ни конденсата, ничего я пока еще не видел. Да, по поводу, ну, соответственно, нагревания. Сама она нагревается очень сильно, прям вот ощущается. Поэтому стену надо защищать. Я сделал по системе вент-фасада. Ну, соответственно, туда наверх идет. Ну и оттуда довольно теплый воздух выходит. Сразу скажу, что у меня дом непостоянного пока проживания, поэтому в доме холодно. Ножки нагреваются, ну, не сильно. Печь работает уже в таком режиме 2 часа. Пол тоже не сильно нагрелся. Ну, естественно, потом буду делать плиткой, чтобы было абсолютное НГ. Сначала хотел купить комфорки, но, собственно, и без них нормально работает. Вода вот кипит в чайнике. Что есть внутри у этой печки? Да, даже во время работы открываю, никакого дыма, ничего нет. То есть в доме абсолютно чисто. Вот стоит чугунный зуб. Говорят, что его надо снимать, если хочешь готовить на конфорке. Ну, по-моему, и без него 300 с лишним градусов это достаточно. Вот в комплекте такая монтировочка, не знаю, как сказать. Дальше. Вот есть такая красивая крышка. Из приятных допов мы взяли картошку, положили в фольгу, завернули. И можно так вот сверху прикрыть. Прекрасно готовится. Точно так же картошка готовится и в зольнике. Да, кстати, по поводу зольника. Он коротковат, поэтому зола сыплется за него. Ну, сантиметров бы на 5 его подлиннее сделали, было бы хорошо. Может быть, сам когда-нибудь переделает. Что еще? Внутри, не знаю, видно ли будет, но внутри стоят вот такие чугунные экраны, отражатели, поэтому я надеюсь, что она послужит довольно долго. Ну, их можно снять при желании и заменить. Не знаю, где взять такие, но на стены нагрузка, соответственно, меньше. Ох, что еще? Ну, дымохода в общей сложности у меня 8 метров. В доме 4 метра это, ну, монотруба. И на улице еще 3,5 метра это сэндвичи. Да, вот у меня тут стоит вентилятор. И наверху еще один вентилятор стоит, чтобы как можно больше снять тепла с трубы и, соответственно, прогреть дом побыстрее. Вот такая печь. Очень, ну, маленькая, красивая, душевная, уютная. Соответственно, с таким чайничком, с набором кружек, но это все
процессе. Купил я ее месяц назад, стоила она в среднем около 30. Ну вот, печь очень нравится, работает прекрасно. Да, дымоход 120 тяги хватает вполне. Сделал, дымоход выходит назад, поэтому пришлось сделать вот такую подставку с регулировкой, чтобы вся масса дымохода опиралась не на печь, а все-таки на пол. Всего хорошего.